В прямом эфире ТНВ новости Татарстана. В студии Алексей Калиничев. Добрый вечер, и вот о чем расскажем. Нефтяной прорыв за вузами и науки республики. 75 лет – огромный потенциал. Все это надо упаковывать и правильно продавать. Какой курс дал нефтяной саммит в Карабаше? Филюза Хамидуллина. Не мед, а яд. Наша совесть не позволит для того, чтобы продать его или кому-то отдать. В селе Рамадан Алексеевского района массовый падеж пчел. Все из-за отравления гербицидами. Как так вышло и сколько меда отправилось на свалку, об этом Рамиль Шайдуллин. 12-й пошел. И участие этих кораблей этого проекта и в учениях, и в антитеррористической операции в Сирии зарекомендовали себя отлично. О заказе Министерства обороны в Татарстане узнал Сергей Хайдаров. Споры в полях. Коровы, они лейкозные. Они должны содержаться в коровнике. Пасутся ли все-таки больные коровы на пастбищах деревни Шали? В спорной ситуации разбиралась Альбина Минибаева. Танека должен развиваться и стать номером 1 в России. Сегодня ради этого сделан еще один шаг. В Нижнекамске запустили 2 новые установки нефтеперерабатывающего комплекса. Это гидроочистка керосина и дизельного топлива. Новые мощности позволят увеличить производство продуктов премиум-класса и дадут добавленную стоимость. Перспективы изучил Дмитрий Аринин. Поздравляем коллективы компании «Татнефть». Кнопка нажимается, и на новых установках устанавливается рабочий режим. Начинают действовать 25 групп различного компрессорного насосного оборудования. Такая техника ранее в России не выпускалась. Новшества из сырья будут удалять соединения серы, азота, кислорода. Руководят и следят за процессом более 80 высокотехнологичных работников. Это самый современный завод нашей новой России. Я всех вас поздравляю с этим событием, ну и дальше дерзать, чтобы Танека было номер 1 в нашей стране. Мне казалось, когда и как мы эту территорию освоим, места уже не хватает, я думаю, надо думать о дальнейшей площадке. Мощность установки гидроочистки керосина 500 тысяч тонн, дизельного топлива 1,5 миллиона тонн. Такое оборудование в год позволит увеличить выпуск авиационного керосина до 950 тысяч тонн и дизельного топлива Евро-5 до 3 миллионов. Мы облетели комплекс, на самом деле он впечатляет. Просто уже буквально 8 лет назад здесь еще не было ничего, 8-9 лет назад. Сейчас это один из крупнейших заводов в России, один из самых современных, а самое главное, что здесь очень большая доля российских отечественных комплектующих. В Татарстане уникальная база была создана, и компетенция, и технологий. В первую очередь Танека была запущена в 2011 году. За это время компания-собственник Татнефть инвестировала более 300 миллиардов рублей. Этот нефтеперерабатывающий комплекс считается проектом федерального значения. Большое внимание к нему руководство страны. В январе этого года в запуске установок гидроочистки нафты и изомеризации принял участие Владимир Путин. Когда мы 2004 год, когда запускали первую гидроочистку на производстве, которое сейчас у Таифа. Какой нам это казался сложный проект. А сегодня в год как штампуем. В минувшем году Танека выпустил 8,5 миллионов тонн нефтепродуктов. На этот год запланируем ввод еще одной установки – каталитического реформинга. А это производство бензинов премиум-класса. В долгосрочных планах запустить еще ряд оборудования и выйти на мощность в 14 миллионов тонн, что позволит перерабатывать высококачественную продукцию половину добываемой в республике нефти. Дмитрий Аринин, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Нижнекамск. Они не могут существовать друг без друга. Нефть и нефтехимия. Сегодня в поселке Карабаш Бугульминского района открылся нефтяной саммит. В таком формате геологи, нефтяники и переработчики собираются с 2001 года. Как работать в условиях, когда цены за баррель все ниже? Как достать черное золото, когда оно все глубже? И какие технологии внедрять, когда на импортные санкции? Филюза Хамидуллина с ответами. Нефтяной саммит в этом году особенный. Татарстанской нефти уже 75 лет. За это время десятки разработанных месторождений, добыто 100 миллионов тонн черного золота. Успех не без профессионалов отрасли. Человеческий капитал – основа прорыва нефтегазового комплекса республики. Добрый день, Александр Валерьевич. Нефтяной саммит этого года – большая площадка для презентации новых технологий отрасли. Беспилотники, цифровые двойники и даже искусственный интеллект. Новинки не только от ведущих научно-исследовательских институтов, но и от молодых ученых.
добыча нефти падает. Чтобы поддерживать эту добычу, необходимо внедрять новые технологии. А без цифровых технологий это невозможно получить. Ведь за 70 лет накоплен, 75 лет, огромный потенциал. Все это надо упаковывать и правильно продавать. Без опытных и квалифицированных кадров это невозможно. Как и 75 лет назад нефтянки, и сегодня многое зависит от людей. Это понимают и в главной нефтедобывающей компании республики. Особое внимание уделяется инвестициям в человеческий капитал. Команда группы «Татнефть» состоит из более чем 50 тысяч сотрудников. Нас объединяют единые корпоративные ценности, единые цели. Нефтяной саммит в этом году в формате панельного общения. На повестке и проблемы отрасли. Добыча черного золота сократилась на 0,7%. Сейчас это чуть более 17 миллионов тонн нефти. Но увеличились объемы инвестиций. Вместе с тем, рыночные позиции компании определяют не только и не сколько объема добычи, запасы и мощности, а прежде всего люди и возможность для развития и самореализации. В настоящее время в Татнефти накоплен громадный технологический потенциал. Он может стать колоссальным прорывным ресурсом только при наличии квалифицированного и динамично развивающегося персонала. Нефть и нефтехимия – основе экономики республики. Драйвер ее роста – сверхвязкая нефть. Для ее добычи и переработки нужны современные технологии, акцентирует президент. Время требует и создания новой школы нефти международного уровня и усиления подготовки в ресурсных центрах. Особое внимание вузам. Главное – это наши вузы. Наши вузы должны превратиться в центры, исследовательские центры. Вот на примере нашего федерального университета мы видим, технического, нашего технологического университета. Они должны перестроиться. Там мы должны создать такую среду, чтобы уже студент, это не только университет, это не высшая школа, куда после школы идут. Это центры научных разработок. Конкурентоспособность – основа развития нефтянки. Углеводороды есть. Главное – научиться их извлекать из недр республики. А для этого нужны знания, умения и прорывные технологии. Филюза Хамидуллина, Ирик Хабибуллин, ТНВ, Бугульминский район. Почетный разведчик недр. Такое звание присвоено Рустаму Минниханову. Отличительный знак вручил сегодня президенту заместитель министра энергетики России Павел Сорокин. Звание присвоено Рустаму Минниханову, в том числе и за активную поддержку движения юных геологов. 12-й пошел или новый заказ от Минобороны. Сегодня на Зеленодольском судостроительном заводе заложили новый ракетный корабль «Ставрополь». Почему военные корабли с татарстанских стапелей считаются лучшими в России, расскажет Сергей Хайдаров. Сегодня на заводе праздник. Играет музыка, выступают артисты, много видеокамер. И все это прямо в цехе, где собирают военные судна. Евгений Бачаев лично отвечает за сборку кораблей. Новое судно станет уже 12-м из серии малого ракетного корабля 21631. В первую очередь гордость за то, что мы построили корабль и сдали в таком состоянии. И, между прочим, очень хорошие отзывы идут о наших сданных кораблях. На сегодня сразу 6 кораблей данного проекта несут службу в военно-морском флоте Российской Федерации. И, кстати, один из них, корабль «Зеленый Дол», был признан лучшим в 2016 году в России. Великий Устюг, Град-Свияжск, Зеленый Дол, Серпухов – это лишь часть зеленодольских кораблей, что стоят на защите морских границ страны. Спуска на воду ждет теперь и Ставрополь. Город Ставрополь был основан как форпост России на южных его рубежах и являлся одной из крепостью Азово-Моздокской оборонительной линии на Северном Кавказе. И вот сегодня у нас появился еще один повод для гордости. На Ставрополе впервые установят систему ПВО, и он станет последним судном проекта. Но на этом сотрудничество между заводом и Минобороны не прекратится. Есть еще проект 22800, и есть контракт с Зеленодольским заводом. Эти корабли находятся в строительстве. Но мы также сейчас обсуждаем дальнейшую загрузку предприятия. Загружены заводчане будут еще как минимум ближайшие 3,5 года. Примерно столько времени уходит на строительство одного судна. А я думаю, что мы и с этим заказом справимся вовремя и в срок, и докажем опять-таки свою состоятельность. И опять-таки мы должны оправдать доверие Министерства обороны, которое нам доверяет строительство таких судов. Бороздить морские просторы Ставрополь отправится предположительно в 2022 году. Сергей Хайдаров, Ренат Сафин, ТНВ, Зеленодольский район.
Чтобы жизнь медом не казалась, в селе Рамадан Алексеевского района массово умирают пчелы. За неделю счет пошел на тысячи. Причину пчеловоды видят в бесконтрольном опрыскивании пестицидами посевов. Пчелы летят на нектар, но приносят яд. Об экологической проблеме и экономических потерях Рамиль Шайдуллин. Вот здесь количество, то, что осталось от пчелиной семьи. Мертвые пчелы и десятки опустевших ульев. Вот с чем Дмитрий Журавлев встречает самый разгар лета. Первые пчелы начали умирать во время цветения гречихи. Первый зафиксировал падеж я лично 2 июля. Все больше и больше, за ночь уже засыпалось много, но потом он пошел на спад. А потом с 6 на 7 увеличился. 15 лет труда положил для того, чтобы развести 30 пасек пчел. Этих пчел семей. И в итоге что? В итоге разоренные пасеки и минимум 5 пчеловодов-банкротов. По их словам, вынуждены выбрасывать весь урожай меда, потому что он отравлен. Если даже в меде будет хоть капля яда, и он будет признан в ветлаборатории непригодный к еде или там к чему-то, наша совесть не позволит для того, чтобы продать его или кому-то отдать его. Посмотрим, что за название. Называется галлон. Эта обработка проводится на рапсе. Соседние поля опрыскивали каким-то веществом, говорят пчеловоды. Видимо, боролись с сорняком. Расстояние лично от наших 2 пасек всего 1,5 километра. Но везде в инструкциях написано от 3 до 5 километров они не должны производить обработку. Опрыскивали рапс, но задели и гречиху. Вот на эти белые цветки пчелы и слетаются за нектаром. И обработка гербицидами пришлась как раз на самое медоносное время. Культура начала цвести, а пчелы травиться ядом. После экспресс-анализа районные ветеринары подтверждают диагноз отравление. Обычно так ведет себя пчела при отравлении именно химикатами, которые применяются в сельском хозяйстве. Безобразное роение, безобразный лед, то есть неконтролируемый. Это как свидетельство токсического действия. Запах прям химикатами. Пока мы готовили материал к эфиру, владельцы пасек прислали кадры, снятые на камеру мобильного телефона. На полях свежие следы техники. Пчеловоды уверены, этой ночью снова была обработка. Вся техника, считают пасечники, работает на местное КФХ. Чем они обрабатывают поля, соблюдают ли технологии обработки и знают ли, что страдают соседи? С этими вопросами мы хотели обратиться к главе хозяйства, однако он так и не вышел с нами на связь. Абонент временно недоступен. После мы написали ему СМС-сообщение, осталось без ответа. Сегодня мы обратились к его сотрудникам. Он КФХ ведет, но у него нет головного офиса. Я просто веду у него Я работаю в другой организации, но бухгалтерию я у него веду. Сегодня на поля выехали инспекторы Татарстанского Россельхознадзора, чтобы взять пробы почвы. Их обследуют на наличие химикатов. Исследование будет продолжаться минимум где-то 2-3 недели, в зависимости от сложности. И мы пока будем ждать, когда будут готовы результаты лабораторных исследований. С готовым вердиктом пчеловоды собираются идти в прокуратуру. Предварительно они оценили ущерб в несколько сотен тысяч рублей. А мы рассчитываем, что удастся связаться с главой КФХ и услышать его позицию по этому вопросу. Тогда мы вернемся к этой теме. Рамиль Шайдуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Алексеевский район. О своей проблеме пчеловоды Алексеевского района сообщили нам по телефону. Если у вас есть о чем рассказать, ждем и ваших звонков по телефону 570 50 17. Можно ли пасти лейкозных коров со здоровыми? Этот вопрос волнует жителей села Шали Пестричинского района. Они считают, больные животные местной агрофермы пасутся на открытом лугу. Что на это ответило руководство и как видит ситуацию ветеринара? Альбина Минибаева разбиралась. 180 как минимум коров, может и 200 голов там, они больные лейкозом. Рамиль Газимов больше недели проверяет поля деревни Шали. По его версии, стадо местной агрокомпании «Рацин Шали» заражено лейкозом. Вот очередной раз он ловит пастухов со стадом на своих паевых землях. Написать фамилию, имя, отчество. Сюда не заезжайте. Мы узнали бы. Что знает ПТСР? Его земля, моя земля. Здоровые или больные эти коровы? Вопрос оказался слишком сложным. Не могли сдержать. Мы же люди. Раз сказал, я отвечать не могу.
А правда, что они больные? Нет, не знаю. Рамиль Газимов в этом году решил не выпускать своих коров на Шалинские луга, а соседние фермеры, говорят сельчане, стараются держать своих коров отдельно от стада агрокомпании. Они отдельно должны быть? Болеют они лейкозом, они должны содержаться в карантине. Вот сегодня мы видели, что они везде ходят. В хозяйстве около 500 коров, часть из них больные. Это подтверждает руководство фирмы. 20% бывает это везде, во всех хозяйствах есть. С ним идет борьба, с ним идет определенная методика, определенная программа, чтобы это уменьшать. А где сейчас больные коровы у вас? Летний лагерь Людкино. Этот Газимов, он лейкозную корову, где он определил-то эту лейкозную корову-то? Это для этого у нас специальная служба есть. По версии ветеринаров, больные коровы рацина содержатся отдельно. Их около 150 голов. Через кровь. Это единственный способ передачи вируса. Возможно, и через слюну. Но в одном случае. Через слюну, у вас, если ранка есть на слизистой, тогда возможно. Теперь этот вопрос житель села предлагает перенести слугов в кабинеты. По версии владельца паевых земель, время мирных переговоров закончено. Теперь он намерен обращаться в прокуратуру, чтобы ведомство разобралось, почему на его территории пасутся коровы и если среди них больные лейкозом. Альбина Минибаева, Амир Залишев, Пестричинский район. Молоко у коровы на языке. С чем зимовать будем? Со старовозрастной травой или кукурузой, которая еще не выросла? Смотрите в программе «Родная земля» в пятницу, 13 июля в 18:00. Птичий рынок в Казани может закрыться. Нынешний владелец земельного участка, по словам торговцев, планирует здесь построить высотку. Больше полувека это место в авиастроительном районе было центром притяжения для любителей всякой живности. Родители водят детей на экскурсии, взрослые покупают кроликов, птиц и аквариумных рыбок. Как в историю может уйти целая эпоха? Салават Мухаммадуллин. Павильоны закрыты на замки, по рядам гуляет эхо. Птичий рынок в будний день практически пустует. Работают только павильоны вдоль забора. А вот по выходным, особенно в воскресенье, по словам местных работников, здесь ажиотаж. Кролики, собаки, кошки, птицы. В общем, в мире животных. И в то, что этот мир может разрушиться, здесь никто не верит. И кажется, строки «Живи еще хоть четверть века», все будет так, именно про это место. С таких пацанами начали тут вот продавать, да? Тогда еще лабазы были тут в те времена. Вот до сих пор продают. Они уже сейчас бабушками, дедушками стали. Если выгоды им не было бы, они бы каждое воскресенье, каждые выходные сюда не выходили бы, они лучше дома у себя отдыхали бы. А вот Вячеслав Бобров отдыхает прямо на работе. Хобби, так он называет разведение рыб. В его коллекции даже мексиканский аллигатор. В закрытие птичьего рынка он тоже не верит. Слухи ходят уже лет 20. Каждый год? Конечно, каждый год. Здесь уже вот сменилась третья администрация. И никто ничего не может сделать. Это единственный в Казани круглогодичный птичий рынок. Работает больше полувека. Зимой здесь собаки греются вместе с кошками. Аквариумы почему-то не мерзнут, а у продавцов нет отбоя от покупателей. А где мы птичек будем покупать? А часто покупаете птичек? Ну, все равно так, как экскурсии по утрам, как хорошо. Птичек посмотреть, рыбок посмотреть, собачек посмотреть. Для души, да? Ходит? Да, для души, а как же. С внуками прихожу. Внучка корабля прихожу, смотрю, котят тут эти, рыбки, котят продают, попугайчики. По воскресеньям сюда приходят дети, счастливые, с родителями. Здесь столько машин, столько народу, это просто нельзя закрывать этот рынок. Не закончатся ли бесплатные экскурсии и династии продавцов на птичьем рынке? Пока непонятно. Но эмоции детей и сложившиеся здесь традиции, кажется, должны оставаться бесценными. Салават Мухаммадуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Вы смотрите новости Татарстана, и вот о чем далее. Шумовое загрязнение Казани. Какой район города оказался самым шумным и как с этим бороться, узнал Ленар Гинатуллин. Первые итоги чемпионата мира по футболу в Казани. Самые феноменальные колумбийцы отразились своим купе, они все прям сметали. Все рекорды и цифры у Альбины Асылгараевой.
Отреставрировать мечеть в Харбине и обозначить, что его в свое время строили татары. Такое пожелание сегодня высказал Рустам Минниханов губернатору провинции Хэйлунцзян Вану Вэньтао. Встреча прошла в Казанском Кремле. Китайская делегация сегодня прибыла в Татарстан. Успели посетить Иннополис и агентство инвестразвития республики, после чего встретились с Рустамом Миннихановым. Сегодня же подписали соглашение о торгово-экономическом и культурно-образовательном сотрудничестве. Напомним, это уже 5-я провинция, с которой оформлен такой документ. За последние годы товарооборот между Татарстаном и Китаем вырос на 50%. Я вижу очень много перспектив в работе, есть ресурсы для увеличения торгового и промышленного оборота. Рад быть здесь и уверен, что встреча принесет результаты. Сегодня договорились подписать протокол сегодняшней встречи, определить руководителей тех направлений, которые будут готовить пакет документов в рамках реализации этого нашего соглашения. Договорились, что этот протокол будет подписан, и мы активизируем нашу работу в части бизнес-делегации, туристические, образовательные программы. Где самый шумный район Казани, а где райская тишина? Выпускник КФУ создал шумовую карту города. Для этого он сделал замеры на 105 точках. Это первое такое исследование. Что оно даст и как на организм человека влияет шумовое загрязнение, выяснил Ленар Гинатуллин. Адель Закиров в этом году закончил Институт фундаментальной медицины КФУ. Тема его диссертации – шумовое загрязнение Казани. Он создал специальную карту города, на ней видно, где из 7 районов столицы критически шумно, а где райская тишина. В каждом районе я выбрал 15 точек, обозначил определенным методом, да, это тоже методика специальная, которую сам, собственно говоря, составил. Всего получается 105 точек. Вот. На каждой были проведены измерения, серия тестов, в ходе которых появлялись максимальные и минимальные значения. Точки он выбрал в жилых массивах, но рядом с дорогами. Средний показатель показаний 73 дБ при 75 предельно допустимых. Оказалось, шумнее всего на улицах Советского и Вахитовского районов. Во многом из-за загруженности дорог. Тише в Новосавинском и Московском. Основной источник шума – это загруженные автомагистрали. По данным ученых, шумовое загрязнение города сокращает жизнь его жителей на 10-12 лет. Это на 36% больше, чем от курения табака. Проблему эту решают возведением вот таких вот 4-метровых шумопоглощающих заборов. И даже сейчас чувствуется, что, переместившись за этот забор, мне уже не надо напрягать свой голос для того, чтобы вы меня услышали. Такие сейчас стоят практически по всему городу, вблизи новых развязок. До того, как забор построили, конечно, шумов было больше. Сейчас, может быть, капелька какая-то поменьше. Частично помогает. Чуть-чуть, прям, вот совсем чуть-чуть. Получше, конечно, получше, чем было, но все равно шум есть. И вибрации есть, и шум есть. Уровень шума в Казани находится в пределах нормы, а превышает он в основном на выездах из города, крупных магистралях и участках с наибольшим количеством грузового транспорта. Адель Закиров теперь намерен разработать новые способы по борьбе с шумом. Ленар Гинатуллин, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Чемпионат мира по футболу изменил имидж России в зарубежной прессе. Такой вывод сделала сегодня главный редактор агентства «Россия сегодня» Маргарита Симонян. Она пришла на встречу с журналистами в пресс-центр чемпионата в Москве. С городами была на видеосвязи. По словам Симонян, пиар-команда чемпионата, полицейские и городские службы по всей стране отработали турнир на отлично. Этот чемпионат, то, как он проведен, и то, как он послужил имиджу нашей страны, как тонко, отлично и одновременно громко была отработана именно информационная часть. Это достойно того, чтобы войти в учебники. Президент Татарстана отметил высокую организацию чемпионата в Казани. Особые слова благодарности Рустам Минниханов адресует правоохранителям. Итоги Мундиаля подведут 19 июля на оргкомитете. Пока же, какие выводы сделали казанцы, спросила Альбина Салгараева. Сегодня уже смело можно говорить о том, что чемпионат мира по футболу в Казани превзошел все ожидания. Например, даже по количеству гостей. Их ожидалось 200 тысяч, а прибыло более 300 тысяч. И каждый из них видел Казанский Кремль.
Экскурсоводы постепенно переходят на обычный режим работы. В дни чемпионата проводили несколько десятков прогулок в день. Иностранцев очень удивляло. Вход в Кремль бесплатный, а билеты за 1500 рублей они считали дешевыми. Туристы много ходили пешком, часто катались в карете и арендовали рикши. По центру города катаем. Парк Черное озеро, Ленинский сад, Арку Любви заезжаем. Везде делаем фотографии в национальных главных уборах. Колумбийцы, это вот самые феноменальные колумбийцы отразились своим купе, они все прям сметали. Один иностранец за раз покупал товаров на 2-3 тысячи рублей. Самый популярный сувенир – матрешка. Затем тюбетейки, куклы-магниты. Торговая лавка за 2 недели побила полугодовой рекорд по продажам. Колумбийцами на испанском языке общаюсь, объясняла им. Удивило то, что татары знают языки много. С бразильцами на бразильском разговаривал, то есть на португальском. С Индонезией были, Малайзии, с ними на индонезийском. Еще через 3 дня завершается работа волонтеров чемпионата мира. Они были везде, в аэропорту, на вокзалах, на улицах и на спортивных объектах. Работали круглосуточно. Были, конечно, и дни, когда ты уже вообще поесть не успевал. Но благо есть другие волонтеры, которые тебя подменяют. И мы по этим дням очень скучаем. Установлены и новые гастрономические рекорды. Съедено 21 тысяча треугольников. Казань вошла в 5 самых гостеприимных городов, принимающих чемпионат. В том числе оценили доброжелательность местных жителей. Самих казанцев до сих пор не отпускают эмоции. Очень круто, классно. Мне нравилось то, что все веселые, все улыбаются. Город красивый стал, все такие приветливые, все супер. Чемпионат очень понравился. То есть вообще на улице Баумана царила такая праздничная атмосфера, столько было много туристов, и все позитивные. Создать комфортный отдых для гостей при минимальном беспокойстве казанцев. Такова была задача руководства республики. Президент республики отметил высокую организацию в проведении мирового первенства в Казани. Именно слаженная работа всех служб позволила провести чемпионат мира в столице Татарстана на таком хорошем уровне. Отдельная благодарность президента правоохранительным органам. 1000 полицейских изо дня в день в круглосуточном режиме несли службу во время Мундиаля. Одной командой – татарстанские и из соседних регионов. Ходили по городу гулять, тоже с ними встречались, фотографировались. Казань, как город, очень понравился, красивый, чистый, очень понравилось, много зелени. Я в Казани 2-й раз. Первый раз была здесь на универсиаде в 2013 году. Тогда, к сожалению, город получилось не очень хорошо посмотреть, но в этот раз восполнила все пробелы. Официальные итоги чемпионата 19 июля с участием президента республики. Но уже сегодня очевидно, каждый, кто соприкоснулся с чемпионатом, стал счастливым участником большой футбольной феерии. Альбина Слагарева, Данил Филатов, ТНВ «Казань». У нас все к этой минуте. Далее о погоде, после чего в эфир ТНВ выйдет вызов 112. Всего вам доброго. Трау приглашает вас за незабываемыми эмоциями. Самые популярные артисты, народные гуляния, конкурсы, подарки, батареи красавица в стиле Изюрима Мадырского района. Ждем вас 14 июля в 17 часов. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Почему покупатели Эльдорадо на коне? Потому что за каждой покупкой идет бонус до 30% на следующую покупку. Узкая стиральная машина Bosch по суперцене и 8700 бонусов на карту. Или оформите рассрочку. Ждем вас в Эльдорадо! Полноприводный японский внедорожник Nissan Tirana за 945 тысяч и отдых в аквапарке за счет Nissan Canavto. Нет времени объяснять. В Nissan Canavto надо покупать. 230 30 30. Оренбургский тракт 209. Количество билетов ограничено. Здравствуйте! Лето в самом разгаре, и в пятницу в Татарстане ожидается теплая погода, местами с дождем. Более подробно после интересной информации. Хотите качественную и недорогую кухню по вашим размерам?
Данил Мастер исполнит ваше желание. Успейте заказать со скидкой 20%. Данил Мастер, город Казань, улица Восстания, 23, телефон 2 167 166. А теперь о погоде. По данным сервиса Яндекс.Погода, на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево облачно с прояснениями, местами дождь и 24 градуса выше нуля. На северо-востоке, Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге облачно и с дождем, плюс 24. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске воздух прогреется до 23 градусов, местами также пройдет дождь. На северо-западе, Варске, в Кукмаре, Балтаси переменная облачность, дождь и плюс 24. Дожди ожидаются и на юго-западе республики. Тут также 24 градуса выше нуля. В центральных районах, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше переменная облачность, временами небольшой дождь и плюс 24. В субботу местами также ожидаются дожди, но будет очень тепло. Росбанк, группа Société Générale, российский банк международного уровня. Пакет премиальный Росбанка – это сочетание привлекательных условий размещения денежных средств, высокого комфорта и конфиденциальности обслуживания. В Казани облачная погода с прояснениями, временами возможен небольшой дождь. Температура воздуха днем плюс 23-25. Ветер северо-западный слабый, до 1 метра в секунду. Атмосферное давление ниже нормы 749 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 67%. В магнитном поле Земли без заметных возмущений. Это вся информация о погоде. В студии была Лейла Латыпова. Увидимся на ТНВ.